что такое храп и как мы можем помочь остеопатически. Недавно ко мне на прием обратилась пациентка с жалобой на храп. Понятно ее волнение, потому что на самом деле храп может быть грозным симптомом, который сопровождает такое состояние, как обструктивное апноэ сна. Храп – это звуковой феномен, который возникает в результате дрожания и вибрации стенок глотки и мягких тканей глотки. И очень часто, когда сужение дыхательных путей очень сильное, может возникать коллапс дыхательных путей и остановка дыхания во время сна, так называемое обструктивное апноэ сна. В остеопатии есть техники, которые помогают уменьшить лимфатический и венозный отек области гортани и носоглотки, и тем самым улучшить состояние мягких тканей области глотки и уменьшить явление храпа. Но если у пациента есть избыточная масса тела, жировая ткань будет приводить к рецидиву и накоплению жидкости, и наши техники будут недостаточно эффективны. Для первого же сеанса пациентка отметила яркую положительную динамику, которую заметил ее муж. Храп исчез, но тем не менее я была вынуждена отправить пациентку к эндокринологу для коррекции питания, снижения массы тела, потому что в ее случае наши техники будут недостаточно эффективными.